Всім привіт! Сьогодні приїхала до нас в гості моя свекров, також мама моя, і ми поїхали з ним на Блакитне озеро. Я тут вперше, але тут, начебто, чистенька водичка, тут є декілька пляжів, тут є навіть в оренду будиночка. Два і також там бісідки, шезлонги, ці бунгало. Зараз вам покажу. Дивіться, як тут. прикольненько, а там шезлонги мы зараз пойдем подивимся, выберем себе. У -у -у. классно. на пляжике с нами. я ему с собой взяла еды, но что-то он не кусает, Бо жарко сильно. мы взяли бунгало такое, 1500 стоит, а шезлонги тут по 200 вообще дешево. ну вода вроде чистенькая, сейчас посмотрим. пошли посмотрим. пошли, стой. песочек. Mm -hmm. mm -hmm. Чистенько. Mm -hmm. Mm -hmm. Буду сегодня развлекать своих мам. <laughs> Загорать будем. Мы взяли бунгало, потому что на шестонке сейчас мы нашкваримся. А в 12 будет очень жарко. Сегодня вообще чуть ли не 40 будет. Поэтому... Босс, дискают тебя все. Все тебя дискают. соскучился я. за мной уже? Соскучился <связываем> за мной? А? Угу. Это Ой, Ой, классик <связываем> взяли. <связываем> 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 Тут барчик. Мучают ребенка моего. Ребенок. Ребенок, иди сюда. Хорошо. Это полностью вообще... Короче, взяли мы поесты. По поесты тут у нас аджика. Два соуса. Куча мяса, куча а -то -то? пива. Что мы тут понабирали, я не знаю. Тут взяли по итогу. Шашлык, лаваш, но он какой-то очень сильно черный, сгорелый. Ты же сказала, ты не будешь. Угу. Овощи нам тут порезали. Тут еще крылышки и тут э -э, ребрышки. Два соуса от джики. Я себе взяла безалкогольное. Маме взяли темное. Короче, лушка тут хочет что-то поесть. Вкусненькое поесть. Где? Шукай. Ага. Где? Ну, Слушай, смотри. Только людей приехало полные пляжики кайф хорошая я не все мы уже нагулялись накупались и едем домой бы немножко заморылась тут еще можно в аренду сапы брать прикольно все выезжаем Зібралися і на джазі Приїхали вже в цум, там така вже черга на вхід. І йдемо вже на час, буквально через 5 хвилин вже піднялися вже нагору. Подивіться, який швидкий вид на Київ. Повставав. І ми. Тут така тусовка вже черга за коктейлями Ми йдемо в шкоду своє місце. Александр Лебеденко. Пятый Дякую. Александру. True. in other words, I love you. Drip by your window, the autumn leaves. Oh, red or cold, I see your lay. Your and some deep I Now, when I remember spring, all the joy that love can bring, I would be remembering no shadow of your smile. So deep in my heart, yes, you really are part of me. While well, I've got you and to myself, this is I ain't gonna go so well. But why should I try to resist? Maybe I know that well. Well, I've got you under my skin. Ушлі. Зараз до нас приїде гоша. І ми поїд, о, підемо десь погуляємо по центру. Зараз спускаємося з Цума. До речі, перший раз була на даху Цум, на терасі, на джазу. Та там толку там гуляють. национальный оркестр какой-то. там еще пьет, попробуем. Я Да, превращает сейчас. Превращает Мы так сегодня пообедали конечно. <связь> понежен, мы до ресторана а... не доехали, может, до Черноморка. Макарон с сосисками наедались. Надо было не в Черноморку, а в этот. В Любчик? В Любчик, да. Так, можем еще поехать? А, мы уже, а, уже... А, уже... А, а, мы а уже... не знаю, на паспорте Давай на обгон. Лузка, тебе иглу принесли. На, давайте. На, на, на. на. Осминогу. Бери, бери. Ага. Ты спасибо сказал? Спасибо Лужа. сказал? Луша, скажи, ну как? Да, ну -ка, он любитель новых игрушек, да? Да. Открывай там на балкончик. Класс, да? Да, короче, приехали в Советклаб. Угу. Я пью Мы звонили, короче, мест, часто замовлены. Сказали, на премиум вообще бассейн нет. Есть нам обычном, типа. Но он больше по квадратуре он там 50 метров но там басик. но людей я уже вижу 6 мат. Ну, сузлонный вещь есть. Они походу могут их ставить просто в этом. Он все с ней это поставить. Да и все. Ну, у меня плечи позгорали, и сейчас так все печет от солнца. Но буду пока, наверное, в тенечке, потому что сейчас уже 12 или пол первого уже. Короче, солнце пек. Людей тьма. Но тут очень красиво. Тут у них плюс, что у них вот сосновый такой лес. И среди сосен Просто басик, типа класс. Короче, забито тут капец. Мы все в тенечке нашли место. Там басик среди сосен. Ну, конечно, атмосферка, лесик, тут красивый, но очень-очень много людей. И там еще барчик есть. Вот там пойдем за, за коктейльчик. Чтобы немножко настроение поднять. Там Да. Можно было выпить какого-то красного да, когора 200 грамм. Я не буду. Я буду апроль. может быть. Но что людей пойдет? тут, конечно, пиздец. Людей, да. Сейчас пойду скупнуть, потом надо пойти взять, что то перекусить и купить тут надо, короче, чтобы поездить, надо выйти за территорию, а там очередь. Там типа на готовят всякие ну, шлейк. я думаю, какой-то может лаваш здесь. И а, бар тут есть сразу на возле, возле наших мест. Короче. Ну как-то они так странно там типа дальше идет премиум бассейн, и оно никак не ограждено. Мне интересно, а если я пойду себе купаться в премиум, зайду, что мне выходит? туда? Наверное, вот из-за браслета вот эти, наверное, там типа, с цветами. Ну да. Просто сюда не ходит официант, а там ходит официант. Да. Вот все, вся разница. Ну, все, кальян можно заказать. Он сказал, если заказать, то сюда принесут. Кальян? Да. Вон, вон мальчик ходит, тоже носит. Я если пойду за едой, я могу сразу заказать там и кальян, если ты будешь. Ты будешь? Ну, а mm. позже. Ну, я не знаю, и... я хочу выйти да. короче Я пошла скупнулся, потом пойдем за ним. А вот это типа зона премиум бассейна. Тут такой маленький, большой. И в соснах тоже. Ну, мы на барчик. Тут очередь за коктейльчиками. А что ты будешь? Я сейчас читаю у меня пирочка нормально сделана. Крепенький. Тут, короче, на территории можно и в теннис поиграть. Тут столики есть. ну, короче, близко. Также в бильярд есть большие шахматы прикольные. А я сейчас иду, короче, я решила этот обхитрить систему. Заказала еду в основном Ну, До него надо пройтись через ресика от бассейна. Ой, через лес надо к нему пройтись. Вот, потому что там, на баре, во-первых, там возле бассейна просто типа блюдо с этого смона. Вот, и нет таких каких-то закусок, сладов, карпаччо, наверное. Ну, может и есть, но не такие. В рестике в основном больше выбор в любом случае. То я сейчас иду, заберу. А тут, кстати, сразу вот домики, которые можно в аренду брать. Вот. Тут вот спам, кстати, були Гошей в прошлом году. тут шакузі в, в этом і там уже рестик. Короче, иду. заберу все і и, и обратно на пасек. Короче, заказала я ось такий салат, щось вот так тут трошки поклали. Типу з курчим філе. Також гоша взяв собі нарізку ось таку. І ще тут взяли лаваш. Але, ой, боже, він раніше був взагалі не такий, а великий. Ну ладно, щось взагалі так собі. І коротше п'ю апірольчик, горі пішов для друзів подивитися, чи є. вірніше він стоїть, чекає, поки звільнюється місця. Щоб для наших друзів забронювати два місця, бо тут все забуто просто. Ну, Біля нас є місце, але я так зрозуміла, немає просто вільний вже шезломблів. У мене, блін, до речі, сідає камера. А ми не взяли шнур. Павер взяла, а шнур не взяла. Тому, коротше, наш влог на цьому, мабуть, і прорветься скоро, як сяде камера. І ще є виход к річки. Можна покататися на таких. этих скутеров, и также еще на САПах. Мы сейчас ждем и будем кататься, короче, на САПах. Но я камеру с собой не беру. У меня, кстати, волосы молчало, закудрявились. Вот такие у меня кудряшки от природы. Не беру с собой камеру, потому что нужно на нее купить чехол водонепроницаемый. И чтобы не утопить, вдруг я упаду в воду, в речку. То, короче, оставляем все тут. Ойки! Оно умывается. ой. Саш, снимите их А где они? Тут Ой, их не видно. Масилочки вон. Комар. Вот тот белый, вообще такой Едем на этот. На навиклуб, на бассейн. Погода, правда, все не очень. И тут такой понтонный мост сделали страшно. Будем ехать через воду. Мне страшно тоже. Ого. Надо вообще по чуть-чуть, доехать да? Ой-ой. А, ну он просто из металлических таких штук. Ой, а что у него случилось? Луска спит. О. Короче, приехали. Мы сегодня с Соней просто по лакшери отдыхаем. Мы сняли целую турбазу. Смотрите, никого нет. Тут прикольно. Лу, ты... Боже, Лу, чуть не сбила Лу. Извини. Будем тут чилиться У нас шезлонги По 700 гривен тут стоит И вообще супер Сегодня просто погода такая, видите, пасмурно Поэтому мы тут сами Тут есть ресторан, там есть выход на причал Можно покататься на сапах Там прикольненько Сегодня пасмурно, но все равно солнце жарит Парит Пойду переоденусь, буду и будем купаться. Бассейн, кстати, теплый, он с подогревом вообще. Ну, сказали, когда вечером выключают свет, то он выключается, а так он подогревается. Ну, 20 градусов вообще отлично. Замовили себе пиццу с морепродуктами, девчонка нам принесла. Просто сегодня чил. Там только еще двое людей и все, и мы одни. Вообще кайф. Мне тоже нравится такая туса взяла с собой еще такую камбучу с мангома маракуйя, Така такая смачна, взагалі топ. Погодка сьогодні не прям спека, то нам вообще классно. Такие трошки ветруганчик. Класс, тут еще можно взять и покататься на сапа. 300 гривен, он сказал, коштует. Мне, кошту. мне взагалі тут классно. Угу. Выходные, лужки безработные. Лужки тоже классно. Короче, прикольненько. Там он есть терраса и тут отрестика, от а тут еще премиум бассейн. Ой, не премиум, а просто типа поменьше. И вот можно на сапах кататься, можно тут посидеть. Яхты. С вами может покраемся mm -hmm. на яхте. А, и он вот тут вот так скатывается, видишь? себе еще кальянчик с арбузиком и с лимончиком. Лус кота захочет покуить. А что с тобой будет, если ты накуришь целу? Ой, боже, смотри на него, он смотрит на меня. Соня. Сулька. И нам еще принесли предики, потому что мы что-то подмерзли вообще. Ой, класс, кайф. Посмотрите, какая просто пробка. Это, это все в сторону туда. Ну все, уже конец. Это жесть. Да, куда мне? Да. времени. Меня, конечно, это немножко уже все подзадолбало. Ну ничего, справляемся. Дома света нет. Иду сейчас навстречу к моей Катюшке. Наконец-то увидимся с ней. Кофе попьем. Я уже 10 раз спотела, пока дошла, потому что мы живем вообще рядом, типа в 10 минутах от друг друга. Но очень у нас жарит, парит. Непонятно, что или на дождь, или на шо. Очень душно на улице. Лу оставила дома, потому что ему невероятно жарко на улице. По этому горячему асфальту ходить так себе. Поэтому он дома, а я иду с подружкой навстречу. Я просто не накрашенная никакая. Ну и что? С пузиком. Пришла на террасу, взяли себе айслаты, брауни с мороженкой. Оно все потаяло от такой жары. С Катюшкой сидим. Тут еще сегодня живая музыка, по идее, будет. Поки люди тільки збираються. Сходила тільки що на почту за посилочками і замовила коротше, для лужки. В нього течуть очки, ось таку пудру для слізних доріжок. Будемо пробувати йому мазати. Ну, її треба два-три рази в день наносити, як очки течуть, то підмазувати коротше, і постійно вмивати. Ну, Буду щось пробувати робити, бо в нього не прям сильно вже текуть, течуть, але таке собі. І також я люблю замовляти різні смаколики з, оце, знаєте, магазинчики в інстаграмі, які привозять з Європи. Коротше, замовила ось такі чіпси. Я такі не пробувала довгі з крабом і мед з, з Коротше, Будемо пробувати. Також вийшла якась новинка Мілкшейк від Мілка, і також ще є. Якась інша фірма, не пам'ятаю. Ось такі смартість. Це я все замовила, якщо чесно, на розпаковці. бо я знімаю в TikTok типу АСМР цукерок. Ось такі смартість. Вони там покупили, їх там багато. Такий шоколадний заяць. Такі просто собі взяла горішки без цукру. Мигдаль. Також ось ці дуже-дуже хочу спробувати, не знаю. Е, ну, думаю, що вони супер смачні, ось такі булочки, типу Бріош. З какао з смаком Лате від Kinder. І ще ось такі круасани. Ці круасани я прям зараз вже розпакую. Замовили ось такі стіл. Правда, я хотіла не білий, а я хотіла ось такі, як на фото тут м -м, раморний він. Бачите, з чорними ніжками, але приїхав білий, я щось там чи неправильно замовила, коротше, чи що. І ну, все одно підходить, в принципі, нормально. І буду тут, в мене буде таке робоче місце з моїм банером. Хлопець ввечері вже привезе ноутбук, ми замовили і буду монтувати свої влоги. Бо з телефону дуже погана якість.